Всем здорово, ребята. Всем привет. Решил я себе купить, ребята, видеокарту 3070 MC Gaming. Продал я свою 1070, ребят, продал ее за 17 тысяч рублей. Я думаю, продал ее удачно. Карта 2016 года была, пацаны. Решил я себе взять видюху, чтоб уже не париться насчет FPS, насчет настроек, графики. Она стоит, ребят, целых 66 тысяч рублей. 66, мать его, тысяч рублей. За эту видюху, ребята, у нас можно купить девятку в нормальном состоянии на титанах. Это для меня очень большая сумма. Спасибо пацанам за поддержку. Особое спасибо Догу, Берту. Ребята мне одолжили на эту видеокарту. Плюс я еще там попродавал всякую дребедень там по мелочухе, да, с компа. Продал свою материнку, старую оперативу. Материнка на данный момент у меня топовая. Сейчас у меня Asus Maximus Hero 9. Плюс DDR4 у меня стоит. Intel 7 7700K. Это все у меня потянет. Блок питания 850 Ватт. Это все у меня потянет. Большое спасибо ребятам за такую большую сумму. За такую большую сумму денег. Сейчас у меня на данный момент в руках 70 тысяч рублей, ребята. 70, мать его, тысяч рублей. Я вообще в шоке. Это для меня хорошие как бы деньги. Эти 70 тысяч рублей я сделал буквально за каких-то полмесяца. Я их заработал. Мне просто, когда что-то загорится, я готов на все, чтобы поднять эти бабки и купить себе эту вещь. С такой вот пачкой денег я поеду в магазин брать себе видеокарту. Плюс я хочу еще корпус стеклянный себе и кулера. Карта с корпусом уже приезжают в 14:00, сейчас на часах 11 часов утра. Скупляюсь я постоянно в магазине Stealth Smart. Спасибо большое им за карту. Карта на 5% скидку в этом магазине. Рекомендую, пацаны, кто с ДНР, кто с Донецка. Stealth Smart магазин лучший. Лучшее обслуживание, ребят. Дали мне карту на 5% скидку. Благодарочка, вообще уважуха, обращение в магазине супер, ребят, плюс консультанты там все объясняют, везут эту карту мне в ДНР под заказ, ребят. Так что как-то так начну стримить я, и уже стримить начну конкретно. Свой старый канал я продал. Он был неудачный, ребят, старый канал, там было много хейтеров, и как бы 3 года я на этот канал потратил своего времени, ребят. Ну, потратил я его не зря. Это как бы был у меня демо-канал. Я просто обучался стримам на этом канале. И я теперь просто понимаю, как нужно себя вести, как общаться с людьми, как наводить движуху. И сейчас хочу начать все по новой. Разные будут форматы стримов, будут розыгрыши, когда раздам долги за видеокарту. Плюс буду стримить в одно и то же время, ребят, постоянно. Буду как штык. Не будет такого, как раньше. Сегодня стримлю, завтра не хочу, послезавтра нет настроения. Я думаю, у меня все получится. Мои близкие знают, что стримы это мое, как бы, ребят. И я люблю общаться, люблю наводить эту движуху на стримах. И надеюсь, все выйдет и все получится у меня, ребят. Стримить я буду на Твиче. Ссылка на мой канал будет в описании. Плюс
всякие видосы, нарезки, приколы я буду скидывать на YouTube. Ну, там типа буду вести там влоги, блоги, хрен его знает. Ну, буду снимать все. Ладно, немного переживаю перед такой покупкой. Немного переживаю. Надо собираться в магазин потихонечку. Пойду сейчас попью чайку и поеду тратить кучу денег. Всем пока-пока, ребят. Спасибо большое.